Я рад, что ты все-таки решился, Утар. Следи за языком, юноша. Хоть ты и принц, но ты еще и паладин. А в Ордене я пока еще старше тебя. Как будто я не помню. Послушай, Утар, я должен рассказать тебе кое-что про чуму. О нет, мы опоздали. Все эти люди заражены чумой. Сейчас это еще незаметно, но скоро все они превратятся в зомби. Что? Весь город должен быть уничтожен. Как ты мог даже подумать об этом? Должен быть какой-то другой путь. Проклятие, Утар! Как будущий король, я приказываю тебе очистить этот город от солдат тьмы. Пока ты еще не король, юноша. Но этот приказ я не выполнил бы, будь ты хоть трижды королем. Тогда я должен расценивать это как измену. Измену? Ты совсем лишился рассудка, Артес? Да? Лорд Утар, властью, данной мне по праву наследования, я отстраняю вас от командования и освобождаю от службы ваших рыцарей. Ты не можешь это просто... Это уже сделано. Те, кто действительно хочет спасти эту землю, за мной! Остальные убирайтесь с глаз! Ты пересек опасную черту, Артес. Джайна. Прости, Артес. Я не могу смотреть на то, что ты собираешься сделать. Да? Где враг? Разумеется. Отличный план. Во имя правосудия. Конечно. Я служу свету. Я готов. Не нужно кланяться. Отличный план. За честь и отвагу! Разумеется. Конечно, разумеется. Отличный план. За моего отца! Конечно. Разумеется. Я служу свету. На нас напасть. Конечно. Жалкий глупец. Я ждал тебя, юный принц. Я Малганус. Как видишь, твои люди отныне принадлежат мне. Дом за домом я порабощу этот город, и огонь жизни угаснет здесь навсегда. Я не допущу этого. Лучше эти люди погибнут от моей руки, чем станут твоими рабами после смерти. Где враг? Свет дает мне силы. За честь и отвагу! Я служу свету. Отличный план. Где враг? Поздно просить пощады. Свет дает мне силу. Да, ваше сиятельство! К оружию! Я служу свету. Не нужно кланяться. Я служу свету. Не нужно кланяться. Постройка завершена, конечно. С
Свет дает мне силу. Не нужно кланяться. Отличный план. Как скажете. Ротоподъем. Будет исполнено. Так точно. Я служу свету. Во имя правосудия. Жалкий глупец. Да, ваше сиятельство. Как скажете. Что прикажете? Да, ваш броди. Будет исполнено. Да, ваш сиятельство. Я как скажете. Ваша светлость. Ваша честь. Где враг? За моего отца. Не нужно кланяться. Ваша светлость. Я сделаю это. Ваша честь. Истинно так. Да, милорд. Я сделаю это. Смерть им! Ваша светлость. Приказывайте. Во имя правосудия. Я служу. Да, милорд. Да будет так. Ваша светлость. Во имя правосудия. Приказывайте. Наш город осаждают враги. Не нужно кланяться. Опять работа. Ну, я пошел. Хорошо, хорошо. Свет дает мне силу. Да, милорд. Я сделаю это. Будет исполнен. Наш город так. Осаждают враги. На нас напали. Будет исполнен. Истинно так. Да, господин. Да. Я сделаю. Ваша это. Светлость. Во имя правосудия. Я служу свету. Конечно. Я готов. Да, милорд. Да, господин. Ну, я пошел. Хорошо, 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 хорошо. Угу. Свет дает мне силу. За честь и отвагу. Я служу свету, конечно. Отличный план. Разумеется. За честь и отвагу! Приказывайте! За короля! Свет дает мне силу. Жалкий глупец. Да. Ну, я пошел. Готово. Во имя правосудия. Конечно. Да, милорд. Смерть им! За короля! Готово. Да, господин. Хорошо. Свет дает мне силу. Ваша честь. Смерть им! Во имя правосудия. Готово. Где враг? Наш
город осаждают враги. Постройка завершена. Опять работает? Хорошо. Ну, я пошел. Ого. Да, да, да. На нас напали. Не нужно кланяться. Ваша светлость. Во имя правосудия. Опять работа? Я готов. Чего? Да, готов. Не нужно кланяться. Я служу свету. Я готов. За честь и отвагу! Опять работа? Угу. Ну, я пошел. Угу. Ну, постройка завершена. Хорошо. Хорошо. Да, господин. Хорошо. Хорошо. Где враг? Свет дает мне силу. Конечно. Я служу свету. Приказывайте. Разумеется. Конечно. Не нужно кланяться. Теперь я действительно... Ваша светлость! Во имя правосудия. Постройка завершена. Опять работа? Угу. Хорошо. Я служу свету. Свет дает мне силу. Приказывайте. За короля! Не нужно кланяться. Поздно просить пощады. Теперь я действительно зол. Отличный план. Разумеется. Ваша светлость! Ваша честь! Во имя правосудия. Здесь нельзя строить. Да, милорд. Свет дает мне силу. Во имя правосудия. Ваша светлость. Свет дает мне силу. За честь и отвагу. За моего отца. Да, милорд. Я служу свету. Разумеется. Жалкий глупец. Теперь я действительно зол. Они получат по заслугам. Ваша светлость! Во имя права. Приказывайте. Я служу свету. Да, милорд. Будет исполнен. Свет дает мне силу. Где враг? Постройка завершена. Наш я служу город свету. Осаждают враги. Быть принцем не так уж легко. Готово. Теперь я действительно зол. Жалкий глупец. Во имя правосудия. Наш город осаждают враги. Смерть им! Трепещите, враги! Я служу свету. Они получат заслугу. Наш город осаждают враги. Теперь я действительно зол. За моего отца! Ваша светлость! Смерть им! Где враг? Наш город осаждают враги. Да, господин. Придется драться. На нас напали.
не нужно кланяться. Наш город осаждают враги. Ваша честь. Свет дает мне силу. Конечно. За моего отца! Наш город осаждают враги. Да, милорд. Я готов. Опять работа? Вам меня не жалко? Да. Ну вот, меня убьют. Вам меня не жалко? Я готов. Ну, я пошел. На нас напали. Хорошо, хорошо. Ну, я пошел. Наш город осаждают враги. Свет дает мне силу. Разумеется. Ваша честь. Я готов. Истинно так. Не нужно кланяться. Свет дает мне силу. Во имя правосудия. Отличный план. Жалкий глупец. Я готов. За честь и отвагу! За моего отца! Разумеется. За Лордерон! За моего отца! Поздно просить пощады! За моего отца! Жалкий глупец! За моего отца! Отличный план! За моего отца! Поздно просить пощады. Готово. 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 Свет дает мне силу. Опять работает. Да, господин. На нас напали. Я служу свету. Конечно, разумеется. Отличный план, разумеется. Жалкий глупец. Да. Ну вот, я готов. Меня убьют. Постройка, завершена. Свет дает мне силы. Постройка завершена. Чего? Не нужно кланяться. Я готов. Где враг? Теперь я действительно зол. Они получат по заслугам. Теперь я действительно зол. На нас напали. За честь и отвагу. За моего отца. Я готов. За моего отца. Опять работа? Чего? Опять работа? Да. На нас напали. Опять работа? Я готов. Во имя правосудия. Не нужно кланяться. На нас напали. Разумеется. За моего отца! Исследование завершено. Постройка завершена. Прощайте. Вам меня не жалко? Свет дает мне силу. Да, господин. Во имя правосудия. Опять работа? Придется драться. Я служу свету. Я готов. Поздно просить пощады. За моего отца. Теперь я действительно зол. Поздно просить пощады.
За моего отца! Я готов. Не нужно кланяться. Поздно просить пощады. Жалкий глупец. Я готов. Они получат по заслугам. Свет дает мне силу. За честь и отвагу! Да? Вам меня не жалко? Я готов. Ну вот, меня убьют. Опять работа? Прощайте. Не нужно кланяться. Во имя правосудия. Теперь я действительно зол. За моего отца! Жалкий глупец! Теперь я действительно зол. За моего отца! Конечно. Я служу свету. За моего отца! Чего? Я готов. Придется драться. Прощайте. Свет дает мне силу. Где враг? Я готов. Опять работа? Ого. Я готов. Во имя правосудия. Свет дает мне силы. На нас напали. Чего? Да. Не нужно кланяться. Разумеется. Свет дает мне силу. Теперь я действительно зол. Поздно просить пощады. За моего отца! Да, господин. Опять работа? Да. Ну, я пошел. Во имя правосудия. Не нужно кланяться. Опять работа? Здесь нельзя строить. Здесь нельзя строить. Где враг? Да. Хорошо. Угу. Во имя правосудия. Жалкий глупец. Они получат по заслугам. Да, господин. Хорошо. Сейчас мы покончим с этим, Малганос. Один на один. Храброе сердце. К несчастью для тебя, мой юный принц, все только начинается. Собирай свои войска и отправляйся за мной в царство вечных снегов, в Нортренд. Там мы и уладим все наши дела. Там ты узнаешь свою судьбу. Будь ты проклят, Малганус! Я отыщу тебя и на краю земли! Ты слышишь меня? На краю земли!